народ божае здоровья такие тика сегодня видео хотелось вам показать как вашу старую заплывшийся тв-приставку превратить в наземку для open a ng и прочих таких линков все получилось то что один из подписчиков прислал Дві таких платки, друга, Віталій дякую на пробу на тести ТВ-приставки. такі. І По суті, свої це той же самий комп'ютер одноплатний, на який можна встановити Linux. Ізначально тут стоїть Android, ми встановлюємо сюди Linux. Linux плату встановлюється через SD-карту. На Ютубі є куча роликів, де показується, як це зробити. Ну і до діла, що нам потрібно: приставка, свісток. Зараз покажу, як воно працює, як вам встановити, як це це зробити. Так. Повинен попередити відео, розраховане на початківців linux Уровня Нынче плюс, да, типа, джуниор плюс. Я возьму только поверхностно, потому что, если я начну шаг за шагом рассказывать, это будет видео на часа два. Я поверхностно расскажу, чтобы вы знали, и понимали, как происходит вся вся магия. Ну, погнали. Да, ведь раз уж образцы, я их взял из архивных видео, какой-то кидал на ветки форумов NG, IPC, значит, квадрик на OpenIPC и платка. Перша идет, значит, это просто голый же стример, пайплайн мы запускаем. Второй идея у нас уже запуск из OpenIPC. Вот так они выглядят. И так, вот запустил приставку включил так, і вот, на мониторе наш Linux. Так, саме на цю приставку встало таки ядро Dev, MFS, Tv Box. В общем-то, нашев на Гихабі, и я думаю, вы сможете знайти так само. ядро на Ubuntu 23.10 Kernel на шестом Linux 6.6.15 Mesa ну, вот так ну, давайте сейчас глянем что там дальше и так мы здесь? Да. Э, рабочий стол типичный стол Debian. На Ubuntu у нас стоит Debian. Я его сюда ставил, он мне что-то как-то вроде и звучнейший. Так. устанавливаем сюда же стример. Так, сюда Python. Обовязково не забываем Network Manager. Саме с ним працює Link. Не забываем про Network Manager ну и, может быть, наверное, самый большой забубон, да, вот именно самая главная, блин, фигня, из-за которой, блин, вот оно нужно, да. Это наш Linux Headers. Вот мы его шукаем там, где э, мы выкачиваем ядро для этой приставки. Вот, вот эта фигня, она задумана на то, чтобы у вас правильно встали, драйвера на, на ваш свисток, там, на террас или что там у вас будет, Realtek. И вот благодаря этой штуке, вот оно помогает. И вот его надо так же само установить, этот деп пакет Мы его шукаем там, где э, нашли ядро. Чаще всего разработчик его туда же самоложит. Або звертаемся в Google и по нашему ядру шукаем этот headers, то вот команда uname, так вот, ловим наш ядро Linux, да 6.6.16 Mason и вот это мы загоняем и шукаем наш деп пакет. Так. так, ну и все. В общем-то, остальное выкачиваем из GitHub. -а и устанавливаем. В то у меня там выше есть видео, как я устанавливал этот линк на старый ноутбук. Дальше вы придерживаетесь того же самого и все у вас повинно получиться. Да, оно без костылей не бывает, но тот, кто хочет, тот добьется. Ну, сейчас покажу, как оно все работает точно. Ну, что, стартуем. Э, дивимся, что процесс да, запустился. Активы. Ну, сейчас откнем модем, поделимся. Э, для контроля запускаем э, нашу волшебную утилиту. Э, Я показывает статус. Так, вставляем свободное гнездо, USB гнездо э, модем. Ну, в частности, тут Asus AS56 пожалуйста, да? Линк запустился. Вот и вся магия. Народ. Всем, короче, добра и мира. И обожаю вас. Успех. Дай бог, кулысь настанет мир. Полетаем.